О, здравствуйте, товарищ генерал, я не помню, вы лейтенант или генерал-майор. Подскажите, пожалуйста, почему в Крыму военные действовали в 14 году в феврале без опознавательных знаков? Да, они не, юридически не являлись военными. Юриди... Почему Россия, если она считает за собой, пусть даже не юридически, а этически за собой правоту? за собой справедливость. Почему стыдливо без опознавательных знаков орудовал? Почему справедливости, Дело в международном праве. То есть вы понимали, что вы нарушаете международное право? Нет, мы как раз его соблюдали. Вы понимаете, что вы нарушаете международное право, действовали нет, без опознавательных знаков? Не нарушали международное право и были там как ну частная военная компания. А нет? по какому международному праву там можно было находиться частной мы военной компании? Позволяют частным военным компаниям американских вон. Вы сколько? вообще ни, ни в чем не шарите. Ваш вопрос, я понял, с вами предметно сложно. Давайте на ваш вопрос отвечу. Нет, ну... Вы такую сейчас навалили чушь, что ну, мне стыдно будет даже в ней копаться. Потом не отмою руки. Слушаю ваш вопрос. Кто вас воспитывал?